Історію перевернемо. Нагадую, що йде збір на антени на 225 окремий штурмовий полк на МІ, до дронів Баба Яга. За допомогою з них ми пришвидшимо свою перемогу. Так що, кому цікаво, посилання закріплене в повідомленнях в коментарях під відео. А також є спонсорство. От, зі спонсорства кожна копієчка на ЗСУ. Здравствуйте. Здравствуйте. Я из Украины, вы звідки? Я из Италии. Зрозуміло. Mm. А? Там народились чи Рих? Нет, я родился в Чечне, переехал в 2019 году. Mm. Круто. Ну да. Потому что есть там люди, которые поддерживают вот этот режим, Путина и все остальное мы это не поддерживаем и я не хочу там жить пока там во главе есть такой человек как Кадыров Ну да, там бы... есть чеченцы, а есть кадыровцы Абсолютно это... правильно Два разных типа людей есть такое. есть такое дело Ладно, желаю удачи и скорейшего освобождения вашей страны от э... этих оккупантов Каждый Оккупант на вашей территории, это мне как чеченцу, как бальзам на душу. Дякую вам. На все доброе. Спасибо. Слава Украине. Героям слава. Хай живей, Слава Украине вам. Героям слава. Как у вас дела? Да, дякую, что за все доброе. У вас как справа? Нормально. Да, потихоньку. Вот, следим. Ну, я не в России, я здесь. Я вижу, в Венгрии. А, вы видите, что в Венгрии Будапешт. Да, в да, Венгрии Будапешт. Вот. Uh, я кстати вас видел пару раз, мы, по-моему, даже с вами встречались. Не, nee, uh, ну и тут в Чаткладатике в чат я вас не пам'ятаю. Может, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. Не, nee, я. Я, по-моему, вам попадался, я уже говорил, что слава Украине, там такое. Ну мы просто быстро разбежались, потому что у нас мнения сходят. Может, а как там взагалі настрій в Англии? Ну, у народа. Бить, сейчас, пугают, сейчас, сейчас пугают, тем, что типа вот вот если короче если на выборах мы не победим мы ну, правящая партия война все вот, ну как бы сейчас, сейчас выборы будут и э, надежда на то что все-таки поменяется все но, -э, Трамп объективно поднял сейчас рейтинг ну вот когда там Витя летал туда, он поднял ему mm. рейтинг. Это надо признать. То есть, ну, разрыв, раз, ну, то есть разрыв сократился, и мы тут надеемся, что все-таки ресурс, ну, админ ресурс не будет задействован, хотя будет видно. Ну, ну а оппозиция еще как бы это... Оппозиция... Держится. Да да, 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 Потому что, ну, надоело, честно, надоело. это же у вас фицер, да, или кто там у вас? Не, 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 у нас Орбан. А, Орбан, Орбан. Такое, да. Ну, да, да. Ну, а так вообще, конечно, я вам скажу, вам же здесь попадается, наверное, много русских интересных, как сказать, и большинство, как бы, они же поддерживают власть, здесь наоборот, здесь не так, здесь отдельно, ну, то есть, ну, с мазрами народ, то есть, ну, получилось так. Будапешт полностью в оппозиции. И здесь мэр очень проукраинский, он на, в Буче был несколько раз, он приезжал там с Зеленским, ну, разговаривал, и он очень помогает беженцам нашим. И вот это последняя столица вообще в Европе, где отменили бесплатный проезд э, для украинцев. Ну и две школы открыли украинские, ну то есть помогают. И отношения, ну честно, вот отношения нормальные, то есть... Вообще Венгров просто Вот, солидарно. Я-то еще помню начало войны, то есть мы волонтерили там круглосуточно на вокзале, помогали такое. И а, там, что? Да ну, не, що, Та, ну не, у у, у нас дома у меня жила семья из Киева, то есть там с ребенком. Ну, такое, чем могли. Ну, все равно там вот вы военные, так понимаю, то есть, ну, это не сравнится с вашей помощью. Но так ну це а, я так... своему народу допомагав, а вы чужому, так что и И тогда, нет, это мой. я родился в Украине, поэтому а. я считаю это моим народом, поэтому именно поэтому я не... Ну, а, в... разумеется. Я, Хотя я даже... уже больше, так, больше 30 лет уже, ну, я много где на самом деле жил, но э, переехали сначала в Уэлл, здесь получал высшее образование mm -hmm. из Украины. Вот. И, э, ну да, помогали круглосуточно, там поток такой людей был. Они все, как правило, дальше ехали, но многие остались здесь. И... Многие возвращались, вот, э, был мужчина один, представляете, он, у него четыре ребенка, жена погибла, он детей здесь ну, оставил, и поехал назад, ну, как военный, mm -hmm. э, четырех детей оставил здесь, и, ну, за ними смотрят. Mm -hmm. вот. Ну, много, очень много было историй, таких тяжелых тоже, ну, стараемся. Вот, вам еще раз слава Украине, я надеюсь, что mm -hmm. вам будут попадаться нормальные люди. С ноузгами. Все. Так. Слава вам! Взял, отключился. Слава Україні! Героям слава. Слава нації! Україна! Понад усе! Красава. А ви звідки? Я такого ты. С... А, во, тоже. Украина. Єрунду! Чого? Какую ерунду? Ага. Какую ерунду? Да, ерунду на фаст. ну, вот, чувак с Украины, вот, что-то болтает. Я не пойму, о чем. Что о чем? Американскую армию веду скоро. Анализ на наркотики сдаю через месяц. Ну, а, а что в... в украинскую армию? Почему вот, вот именно? Почему не в украинскую армию? Почему в американскую? Потому что там, понимаешь, Зеленский. Ничего не сделаешь. Друг друга прикрываю все друзья между собой. По Коломойскому камеру этот друг закрывал Зеленского, который... Ну, это... это, это все... я не понимаю. Как и ты, я походу, ты не понимаешь. Он все понимает. Но он не понимает. Я по, понимает. По, по ему лицу смотрю, что он вообще не понимает. Зеленский. Что Зеленский? Что Зеленский? Зеленский Зеленский... Так. А, чого чату Бо він прийшов до 45 річних, 50-річних пацанів двох, і вони його розвели, як лупуха, я себе пам'ятаю. 25 років, 20 років. Я ж не роки. лох, каже, так? Да? А? Як він казав, я ж не лох. А, про тебе ні? Ну, ні, з, собі, як що Зеленський, ка моя зеленський моя казав, життя. я з лох. Я поїхав до війни, я знав, що Зеленський гавкає, я одразу поїхав. Чим його вибрали, 85% Балашов вже помер, набрав 1 відсоток, він набрав 85, мені все стало понятно. Бач, скинулися, заграй свою кращу в житті. <смірки> Пацани скинулися. Часто. Продали Україну, а просто так би Україну без війни ніхто би не давав, бо люди би, ти знаєш, у нас би люди відразу все. Різу... Що? Люди б в нас все били, якби Україну віддали без війни. А так просто продали з війною. Кому продали? Я не знаю кому. Вот і все ламається. Продали, але не знаю кому. <сху> Чува, ты серьезно? А... але Я тобі що на СБУшника похож. ну а звідки в тебе інформація, чого Україну знаю. продали. А чого в Україні війна? Бо росіяни напали на нас. А чого вони напали? Бо вони застрягли в 16 столітті і вважають, що вони мають право завойовувати кого захочуть. Ну, я Все, ну, нема що сказати. Вони ж в 16 столітті. Ти... Ну, не, я Сидят, у них уже російські ямцу там уже в говорила... А заткни свои... Боже, ты, ты набрит. мне набрить Мне как... Та... на слева. Кто он тебе является? Кем? Сосед? А мы живем, мы соседи. Сосед это просто. хостел. Мы в Америке, а, в Нью-Йорке живем. Просто сосед. Разумило. Это, это хостел. Это хостел. Ну, тримайтеся. Мужности вам с этим жить. И помните да. великие страны выгодны царям, а малые людям. Ну. Подивися ну густотой население в Европе и между уровнем ВВП, между населением и между уровнем ВВП на душу населения. вообще не понимаю, но было очень интересно. Ты знаешь, что прикол? Было очень интересно, но я ничего не понимаю. Да, yeah, <laughs> точно. Я за Закарпатья, я супер Ну, я понял, что он за Закарпатия. Вот это я точно понял. Не yeah, понял. А вы звездки? Не, мы живем ну, в Нью-Йорке, ну, а вы Нет. сами из Витки. А, откуда родом? Да. Россия, Калмыкия, Листа. Понял. В 22 году уехал, вот с 22-го года живу в Америке, в Нью-Йорке. Понял. Спасибо вам за вашу позицию, за вашу помощь. Да, ну, я смотрю, у вас прям награды какие-то. Э -э -э, а, ветеран награды. войны просто. Еще раз? Ветеран войны просто. зависло. Ну, дякую, мужику, за позицию, а то не в то хуй. Ой, Борис. А, опять. Uh -huh. Да, опять я, да, это я, да. Как за... вас? Зависло было тогда. Это я поехал за пивом. Я понял. Да. бухой за рулем. Ну, поехал. Да, ну тоже нехорошо. Можно сбить кого-то так. Не, не, я адекватный. Я понял. Не, не сильно бухой. Вот так. Вы о чем вы до сих пор говорите? Да россиян еще. С россиянами разговариваю. Я ветеран войны от... <coughs> получил ранение. ну и да, я вижу, что вы, вы ветеран. По получил ранение, списали, теперь веду свой блог на ютубе. Еще россиян. С россиянами разговариваю. А, у вас и ютуб канал? Да. А, у вас прямой эфир? Да. А, всем украинцам привет. Слава Украине. Я, я слава. полностью поддерживаю Украину. Прям от души. Я помню. Хоть я и россиянин с Калмыки, не все Калмыки... Нет таких Не наций. Есть... Нет плохих наций, есть плохие люди. Да вот, с этим я полностью согласен с вами. Да. Так есть. У вас много подписчиков? К, у вас можно, к вам можно подписаться? Да. Магнум, Чатрулетка. Позывной ну, Магнум. Чатрулетка в Ютубе, дописывайте. Магнум? Магнум. А вы можете мне написать? Да. да напишите, пожалуйста, сообщение. Я сделаю скрин. А, о, вот, есть. Сейчас я скрин сделаю. О, вот, uh -huh. сделал скрин. Спасибо. Ну, могу поблагодарить вас за позицию. Ваш. Может, у вас вопросы есть какие-то? Вопросов особо нет, я не знаю. Я вам пел песни, нет? Нет. Не пел? Нет, тогда вы с соседом были. Варточины. Жити без тебе я полетів З тобою в небо я поверну бечас назад І сказав би так я. тилка тебе, Богом дану мені, моя любітка кохана, у вогні, що ти дала мені, Богом дано одна. Моя любитка кохана, я люблю да. тебя. Классно. Обожаю Пономарева, Александр. Так. Классно. Дякую вам. Да, и, я, я вас благодарю. Да. Поэтому я полностью поддерживаю Украину. Прям. Путин, он, я жду, а он сдох. Что я тоже мог, мог, вернуться в Россию. Пока Нет. он живой, я вернусь туда. Я сподеваюсь, что коли Россия проиграет, Калмыкия будет свободной от Российской Федерации? Ну, может быть, отделиться, да, это будет идеальный вариант. Так. Чтобы устроились новые все державы. Ичкерия, Дагестан, Калмыкия, Сахар. Да? А, вот видишь, ты даже знаешь, где Калмыкия. Вот мы как раз и с Горничем, с Дагестаном. <laughs> ты, ты знаешь, где Калмыкия? Обычно говорят, Калмыкия это где-то север, где Якутия. Калмыкия это вот Граница Дагестан, Астрахань, Ставрополь, Ростов. О, давайте. Выйдем за Украину. Слава Украине. вам слава. Добренько тогда. Побежаю далее. Удачи вам. Горного вечера. Все. Тебе и всем твоим подписчикам огромный привет. Спасибо. Дякую, На все доброе. Да. Я лично полностью поддерживаю Украину. Не все говорю, у Калмыки, опять же, именно для твоих подписчиков. Не все. Бережіть себе. Все, давай. Ну, звісно так, підтримую країну, так це дуже добре, але я засуджую водіння за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Так що не повторюйте, будь ласка, це ніколи. Тому що багато випадків, коли. Так, Навіть там трішечки хильнув, трішечки хильнув, але в тебе концентрація вже не та, і ти можеш. Зробити те, що вже буде безповоротно. Збити людину. Ну, Якщо ти за себе не переживаєш, то ти ж можеш інших. Іншим шкоду нанести. Добре, ми поїхали далі. Привіт. Здорово. Я з України. звідки? Я з м'я. Зрозуміло. Народились родилась не Я не разумею. Okay. Окей. Родились в Германии или... Нет, родился в Грозном. В Грозном? Грузии. А, Грузии. Гамарджоба. А А кто как... за медали? Ветеран войны. Что у вас там в Грузии? Протесты продолжаются или утихомирились? То это как-то выпало из этого. Продолжаются. Продолжаются. Не сдаетесь, правильно. Вызываю, вас. Я? Российско-Украинская война. В Курской области, в Донецкой области. Курская область. Да. Как там было? Страшно. наши ребята просто я видел ну, да я когда был на учебке у нас были из Грузии ребята с нами обучались спасибо вам вашему народу за поддержку это вам спасибо что мой мой. ну мы вам mm. тоже помогали правда плохо помогали в 2008 году но mm. чем могли это, почему? Вы помогали <как>, сбиваться русские самолеты. Да. У нас есть, я, к сожалению, не помню имя, фамилия И существует украинец, как у которого высшая военная награда Грузии, тот как у вас. Mm -hmm. Uh, у него первого ранга, скажем. Сорта, я не знаю, как там целится. Высшая военная награда, крутится украинца, красный слен у Ну, Не понял. Этот. Либо Саша белый, может быть, либо Кольчинский, не. Или никак, ну, там не много не было. Не людей, не конечно, не из анонса. А, плюс 40 человек, по-моему, украинские <свят> юниты, <свят> как по соединились. Я понял. Воевать, ребята, погибал. Да. Россия никак не угомонится. Да. Как-нибудь надо. А, как у вас со здоровьем, вы сказали вы теряете? Да, плохо, на таблетках сижу. Видите, в шрам. Да, да, да. Сюда зашли осколки, прошли через весь мозг, сидят в затылке. Сидят еще. Да. А достался? Ни один врач не гарантирует, не что берем. ничего не заденут. То есть могу ослепнуть, или парализуют, или речь отнимет, ну что-то задеть могут. А в Нирваны вас не отправляли? Нигде. А, смотрели нет. Да. Ну, это нет. ж в мозг лезть надо. Нету 100% гарантии. 100% гарантии нет при операции аппендицита? Ну, так пока живу, пока нормально. Так а в мозг лезть-то вообще? <связь> А это как-то вы, вы, сказали, сижу, я не раз слышал. На да. таблетках. Ну, таблетки помогают. У меня головные боли, головокружение, память плохая стала. Таблетки помогают. Надеюсь, скоро вам не понадобятся таблетки и здоровье. Надеюсь. Я понял. Сколько вам лет? Если... 32. Молодой. Молодой. Ну ничего. Будем живы, не помрем. А, конечно. Он русский. Русский. Да, понял. Видал, значит, Может, у вас вопросы еще какие-то есть? Украинцы никакие, я в основном, мне нравятся э, беседы э, русскими у меня все понятно, я Украину ставлю, сюда, чтобы сепараться mm -hmm. и, э, нахожу, вот, недавно тоже нашел от нового. <laughs> я, я сейчас пришел тут по Я на Кухне, я в зале сидел. у меня флаги там стоят, я там украинский и грузинский. Он говорит: вот объясни, пожалуйста, зачем ты. Что вообще? Я говорю, русский. откуда? От, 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 какая у тебя общая с Украиной? Вот причем за Украину, почему там это у тебя флаг Украины, вот объясни, какая логика, он у истерику. Mm -hmm. Я говорю, вопрос о том, что ответить. Куда отвечать? Я говорю, смотри, украинцы каждый день убивают порядка тысячи русского. Я говорю, я флаг любой страны у себя дома поставлю, которая будет у нас тысячи русских есть вопросы? Он, он говорит, нет никаких вопросов. Причем тут Украина. Какая связь, причем в Грузии и Украине. Вот, говорит, украинцы тысячи порядка средно. да. Он тысячи русских. Да, обожаю Украину. Э, мы не то что просто их, а мы показываем всему миру, что можно сопротивляться такому сильному агрессору, и можно держать оборону и не поддаваться влиянию. если мы пнуть, когда мы победим, весь мир увидит, что не, не надо бояться, надо отстаивать. Свои границы, свои интересы, свой свой суверенитет. вы смотрели фильм Аватар? Да. Две части. А, вот третья будет 18 декабря. Третья часть будет. Третьего? 18-го? В декабре, вот, 18 декабря, по-моему, будет в кинотеатре у нас в Украине. И, и у нас. Я, у меня есть уже билет. Я иду. По-моему. Ну, я думал, что это 18-го. Может, 18-го? Я... Да, это супруга отвечает за покупки таких печей и планированные. Я просто приблизительно знаю, что я помню что 17 Ну, может быть, всемнадцать, но это. Я провокал. Да, 18 декабря у нас а, будет. Значит, значит, у, у нас в Украине 18, -го. может быть, да. в, ну, в разных Мирово, странах по-разному. Мировая, мировая примера, значит, и тут 18, я просто неправильно помню. Не, ну... я, я, я к чему, просто там первое, в первом фильме тоже сюжет такой, да, вроде бы враг огромный, сильный, высокотехнологичный. Технологичный. Технологичный. У меня... Угу. А, но оказывается можно бороться и побить Да, а вот и, э, мне интересно вот у нас есть слава Украине героям слава в Казахстане есть Алга Казахстан как в Грузии это так, такой есть лозунг какой-то а, Вы не первый, который об этом спрашивает, и из-за этого у меня есть готовый ответ а, а любят тосты часто говорить. Из-за этого у нас таких, у нас таких э, фраз очень много. Вот одного главного нет. Э, но мы говорим всегда по-разному. Э, ну вот, э, как я могу... Я хочу а записать, за, запомнить. Записать и запомните, что этот. Я вам напишу.

Ну, я, не на, и, на и, грузинском. Как на грузинском сказать? Сокартвэлос гаумарджос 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 Ка Спасибо. Да, записываю. если вы переставите даже слова, вот смысл тут, можно и так Спасибо вам. Не мол, так что? Слава Украине. Героям слава и сакратуй с гумор джос. Ладно, пойду з До свидания. До свидания. Так. Так, так. І Україна показує всьому світу, що можна тримати агресора в клітці. Це не те, що там ми там вбивали. Росіян чи що там ще ми показуємо всьому світу, що можна відстоювати свій суверенітет, яким би сильним ворогом не був.